Бачення інтернет. Цікаві думки, актуальні прогнози, важливі дискусії. Все про особливості інтернет-права. Доброго часу доби всім слухачам. З вами Михайло Горкуша. І в цьому подкасті ми будемо говорити про інтернет-торгівлю, основну інформацію щодо якої нам розкаже правознавець Олександра Лазебнік. Привіт, Саша! Здравствуй, Міша. Здравствуйте, слушатели. Сегодня я постараюсь рассказать вам о состоянии интернет-торговли в Украине, в мире просветить вас в чем-либо. Возможно, эта информация окажется интересной и полезной. Да, спасибо большое, что ты согласилась нам поделать данную информацию. Действительно, эту тему мы еще не обсуждали в рамках наших подкаст-выпусков, и я думаю, многим слушателям, в принципе, будет интересно услышать основные тенденции интернет-торговли как в мире, так и, собственно, в Украине, потому как, безусловно, правачнее интернет, и наш проект интернет права UA в первую очередь ориентирован на украинское интернет-пространство, поэтому, в первую очередь, Хотелось бы тебя спросить о состоянии интернет-торговли. Какие выводы можно сделать по этому поводу и в этой сфере? Значит, начнем с того, дорогие слушатели, что интернет-право и интернет-торговля в Украине с каждым днем становятся все более и более популярными. А почему? Потому как каждый человек в своей жизни сталкивается с покупками товаров в интернете. Это дешевле, зачастую быстрее и, безусловно, ассортимент шире. К сожалению, на территории Украины статистики по количеству интернет-магазинов нет. Наша государственная служба статистики просто не обладает такой информацией. А почему не обладает? Потому как интернет-магазины предлагают расплачиваться как наличными, так и безналичными расчетами. Соответственно, если это наличный расчет, то никаким образом проверить невозможно. Однако, в сравнении со странами Европы, состояние интернет-торговли в Украине весьма плачевное. Если в Чехии, например, более чем 53% населения покупают продукцию через интернет, в Словакии, казалось бы, не в такой развитой стране, 48%, в Словении даже 47%, то в Украине всего лишь 8%. Соответственно, если сравнить с розничной торговлей, только 0,4% товаров продаются через интернет. В таких странах, как в США, процент выше это 6,5%, во Франции 8,7%, а в Германии 9%. Хотя... Давайте не забывать о том, что есть такие страны, как Италия и Испания, казалось бы, тоже достаточно популярные, развитые и богатые, однако процент составляет только 1, 1,2, 1,3%. Да, спасибо. Очень интересная информация. Действительно, я думал, что все-таки состояние интернет-торговли в Украине является на более высоком уровне и составляет более значимую долю рынка. Хотя, довольно-таки интересно и забавно, получается, мы все-таки некоторые страны Европы и обгоняем в этой сфере. И, в принципе, это льстит, в частности, Италию, да, насколько я правильно да, понял. Обвиняем. Да, обгоняем ну, несколько раз. Но все-таки, вот те страны, которые превышают 40-50%, да, к сожалению, нам, наверное, наверное, до них еще далеко. Хотя, как мне казалось, все это время довольно-таки молодежь активно использует интернет-сервисы, интернет-магазины, пользуются услугами интернет-магазинов. Превалирующее количество покупателей, я все-таки думал, как раз молодые люди, которые, собственно, и пользуются услугами интернет-магазинов. Но как мы видим, все-таки молодежь не спасает общий всеукраинский рейтинг. Хорошо, но а как все-таки начиналась интернет-торговля? Как можно говорить про аспект зачатия, так сказать, этого дела вообще и в Украине, и в мире? Ну, отвечая на этот вопрос, я заодно и смогу ответить на предыдущий ваш вопрос. Да, да. О... предыдущую ремарку. Ремарку о том, почему такой маленький процент в Украине. Дело в том, что только в 99 году, 1999 году интернет-торговля появилась в мире. Но ну, не можно сказать, что она началась, вот родилась в 1999 году, однако uh -huh. она стала популярной. Все мы знаем такую широченную сеть супермаркетов «Теска». Это гипермаркеты, они находятся по всему миру. Но вот только в 1999 году Теска открыли свой первый магазин. С состоянием на 2011 год более 5% продукции Теска продавалась именно через интернет. Соответственно, если мир начал жить интернет-торговлей только, по сути, 15 лет назад, а Украина у нас всегда была немного позади, то у нас все еще будет впереди. Тем более, что, безусловно, вы правы, именно молодежь, покупает в основном продукцию через интернет. Молодежь, которая начинала покупать продукцию через интернет, взрослеет и становится уже средней частью населения, подрастают дети, соответственно, этот сегмент будет увеличиваться. Но в то же время, да, если мы говорим о, о начале интернет-продаж в 90-е годы, в конце 90-х годов, то, в принципе, мне кажется, довольно-таки позитивным моментом является также и тот факт, что в 90-е мы еще занимались, так сказать, строительством своего правового государства, да, где-то за рубежом начиналось именно течение интернет-торговли, и, в принципе, как мне кажется, уже определенный опыт мы можем перенять в наше современное время. То есть мы не стоим на пути самостоятельного развития интернет-торговли, а мы уже можем использовать определенные какие-то наработки, да, концепции и внедрять их, собственно, в наше национальное интернет-русло. Но можно ли сейчас все-таки как-то подсчитать магазины, которые существуют в Украине и которые, собственно, промышляют интернет-продажами? Было предпринято множество попыток. Ну, я обладаю такими данными. Давайте взглянем на два года, например, 2000 2010 год. 10 да, лет разницы. Довольно показательно. Вот, например, в 2000 году количество магазинов, не интернет-магазинов, а просто магазинов в розничной торговли составляло 77 тысяч единиц. В тот момент количество интернет-магазинов было всего лишь -то 100. В 2010 году 48 тысяч обычных магазинов и при этом 6 тысяч интернет-магазинов. Соответственно, наблюдается тенденция уменьшения количества магазинов обычной розничной торговли и увеличения интернет-магазинов. Дело в том, что вы правы, Украина не стоит на одном месте. У Украина развивается, Украина пытается одолжить, скажем так, какие-то разработки зарубежных государств. Однако наше население не настолько смелое, наше население боится пока что. Например, за границей норма является безналичный расчет. Это даже не обсуждается. Если я не ошибаюсь, в некоторых странах даже нет наличного расчета при покупке через интернет. Грубо говоря, вы заказываете, вы расплачиваетесь, вам присылают товары, и человек уверен на все 100%, что товар придет. У нас этой гарантии нет, и население боится, что негативно достаточно влияет на развитие интернет-торговли в Украине. Хотя бы потому, что мы никак не можем подсчитать количество интернет-магазинов, огромное количество налогов не идет в государственную казну, а просто плывет в руки, собственно, продавцов. Да, к сожалению, законодательный аспект практически не урегулирован в данном контексте, но сегодня мы про него говорить не будем. Сегодня мы говорим об общих тенденциях развития вообще течения интернет-торговли в Украине. А также, более конкретно переходя к зарубежному опыту, хотелось бы все-таки переспросить у вас, существуют ли эти самые модели зарубежного опыта и возможно ли перенятие этого опыта Украиной в данный момент? Существуют, и я вам скажу больше, уже перенимают. Я сейчас назову четыре основных бизнес-модели, которые существуют как за границей, так и на территории Украины, причем существуют довольно успешно. Первое ⁇ это предприятия, для которых торговля является профессиональным бизнесом. В своей структуре данные предприятия имеют подразделения, которые, собственно, обеспечивают качественное обслуживание клиентов. Вторая бизнес-модель ⁇ это сеть торговых предприятий, которые за счет интернет-торговли увеличивают масштабы собственного бизнеса. Третья бизнес-модель ⁇ это интернет-магазины, у которых есть свой собственный сайт. Они работают исключительно как посредники между производителем и покупателем. Четвертая бизнес-модель ⁇ это традиционные магазины розничной торговли, у которых при всем при этом есть свой сайт, на котором они продают также свою продукцию. Спасибо, спасибо. Довольно интересная информация, потому как действительно разграничить все эти концепции довольно-таки сложно, но ну, не сколько сложно, сколько не приходилось, да. Обычный покупатель все-таки, он наблюдает как развитые сети, так и сотрудничает с единичными магазинами, которые просто имеют свой сайт в сети интернет, и действительно такая классификация не встречалась, не изучалась, возможно, некоторыми пользователями как сети, так и вообще покупателями. Хотелось бы прокомментировать то, что вы сказали. Например, в США люди доверяют больше интернет-магазинам, которые являются сетями огромных бизнес-картелей, предприятий. Таким образом, они могут проверить качество продукции в розничных магазинах и приобрести ее же через интернет. В Украине ситуация другая. В Украине покупатели смотрят иначе на сами предприятия, которые продают им тот или иной товар. Большей популярностью, большим доверием пользуются исключительно интернет-магазины. Да, действительно согласен с этим, но все-таки в то же время, да, мы говорили о способах расчета, наличные и безналичные, да, стоит отметить, ну, лично даже по своему опыту, все же, безусловно, перспективным явлением является тот факт, что необходимо переходить к безналичным формам расчета, но, увы, как показывает практика, даже те самые крупные сети интернет-магазинов, которые у нас существуют в Украине, способствуют так или иначе тому, что пользователям и покупателям, соответственно, более выгодно расплачиваться наличкой. Ввиду того, что если привязывается, собственно, к курсу доллара цена за тот или иной товар, то курс доллара по безналичному расчету всегда этими магазинами завышается. И поэтому, если вы расплачиваетесь безналом, картой, да, то, следовательно, вы можете немного переплатить в зависимости от того курса, который устанавливается магазином. Да, это немного Несуразно звучит, магазин так или иначе не может устанавливать курс валюты, да, который существует на межбанке, но все равно отдельная часть этих правоотношений регулируется, и мы имеем в том числе такое явление. Тоже хотел добавить, касаемо последней актуальной информации по поводу бизнес-моделей и по поводу того, как они будут функционировать, в частности, в нашей, так сказать, братской соседской стране России, по сообщению информационного телеграфа Агентства России Кабмин одобрил законопроект, дающий возможность ограничить беспошлиную интернет-торговлю. Соответствующие поправки к закону о таможенном регулировании будут внесены на рассмотрение в Госдуму. Агентство сообщает, что в Госдуму будет внесен законопроект, дающий правительству РФ, право ограничивать беспошлиный ввоз товаров для личного пользования через международные почтовое отправление. Проект закона был одобрен накануне на заседании Кабмина, сообщается на сайте правительства. Законопроект предусматривает наделение правительства правом оперативно регулировать нормы беспошлинного ввоза товаров для личного пользования, пересылаемых в международных почтовых отправлениях и доставляемых переводчикам в адрес физического лица говорится в сопроводительных материалах. Кабин решил внести соответствующие поправки к закону о таможенном регулировании на рассмотрение в Госдуму. Как ранее сообщал министр финансов Антон Силуанов, данный законопроект касается ограничения беспошлиной интернет-торговли. Правительству предоставляется право определять параметры беспошлиной торговли. Это, как мы думаем, 150 евро и 10 килограмм. Пока законопроект говорит о праве правительства устанавливать эти ограничения, сказал министр. Сейчас размер беспошлиной трансграничной интернет-покупки ограничен суммой 1000 евро в месяц. Стоит отметить, это материал и Тартас от 28 февраля. Такие информационные агентства, как РБК, допустим, опубликовали данную новость уже 4 марта, если я не ошибаюсь. Поэтому, возможно, уже, конечно, какие-то изменения были внесены более конкретно, но вот существует, собственно, и такая информация. Но несмотря на модели, несмотря на те тенденции, концепции, о которых мы уже говорили, можем ли мы все-таки говорить о каком-то конкретном портрете покупателя? Можем ли мы охарактеризовать покупателя интернет-магазина? Безусловно, можем. Компания Gemius в свое время провела опрос и определила средний портрет украинского интернет-покупателя. Информация достаточно интересная. Как оказалось, среднестатистический покупатель в Украине это Киевлянин, возраст от 26 до 41 года. Он работает в организации, в которой как минимум один компьютер, ну и в принципе максимум пять. Он оплачивает коммунальные услуги через интернет, а также оплачивает наличными только 30% своих трат и 37% он оплачивает безналичным расчетом кстати, существует определенное гендерное неравенство в сфере покупателей в интернете. Например, эта же компания определила, что 80% покупателей – это мужчины, только 20% – женщины. Например, в 2011 году популярными сегментами рынка были компьютеры, оргтехника, также мобильные телефоны, аксессуары, бронирование и продажа билетов. Даже реклама продавалась через интернет очень даже продуктивно. 22% рекламы были куплены именно через сеть интернет. Украина страна достаточно большая, и стоит обратить внимание на крупные города и на соотношение интернет-торговли, как в крупных городах, так и в маленьких. Последние годы существует тенденция, интернет и интернет-торговля активно пытаются проникнуть в города, где численность населения меньше чем 100 тысяч человек, а в крупных городах. А происходит следующее. 60% всех пользователей интернета в Украине, а также покупателей через интернет, приходится на Киев. 5% на Одессу, Харьков тоже 5%, Днепропетровск 4%, Донецк 4%, Запорожье 1,8%. В небольших городах практически не осуществляется влияние интернет-торговли. А почему? Потому как существуют две основные сложности. Во-первых, с оплатой, а во-вторых, с доставкой. Только последние годы на территории Украины начали действовать сети почтовых доставок, и открываются они в самых маленьких городах. До этого же такого не было. Таким образом, можно было получить товар через обычную почту, но наша почта, к сожалению, работает не очень эффективно и приходится ждать достаточно долго. Да, это факт. Это буквально я ощутил на себе довольно-таки недавно, поэтому эту информацию лично я подтвердить могу. Ну а что, собственно, касается вообще концепта интернет-торговли, интернет-магазина, то действительно стоит обозначить тот момент, что, по сути, интернет дает толчок развитию любого магазина, любого интернет-магазина. Почему? Потому что действительно мы можем говорить о том, что как какой-то крупный магазин может продвигать свой сайт в интернете, тем самым переходя в плоскость уже интернет-торговли, так все-таки и довольно мелкий магазин, но, допустим, если он специализируется на каком-то конкретном сегменте, который является довольно-таки новым в Украине да, и специфическим, то так и какой-то конкретный маленький магазин, специализирующийся магазин, может все-таки завоевать доверие пользователей и покупателей, соответственно, ну, пользователей, покупателей, да, через сеть интернет. Я бы хотела еще и добавить. Дело в том, что сейчас население Украины разделилось, как по мне, на две части. Первая часть — это люди, которые боятся покупать товар в маленьких интернет-магазинах. Как правило, в маленьких интернет-магазинах дешевле, однако также вежливое обслуживание и также быстрая доставка, но дешевле, иногда и в разы. Следующая часть населения, вторая часть населения, не боится а маленькие интернет-магазины пытаются завоевать доверие населения всеми возможными способами. Имеют ли они место на жизнь? Посмотрим. Имеют ли они право на жизнь? Да, но, безусловно, мы все-таки Действительно, можем отметить тоже и тот факт, что больше доверия вызывают уже крупные сети интернет-магазинов, и если мы действительно переходим на какое-то на какое-то представительство, интернет-представительство маленького магазина, да еще и на этом сайте мы не найдем конкретной информации об этом магазине, да, не о форме, Собственно, существование не, не об администрации и прочее, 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 то действительно возникает много вопросов, и действительно пользователи, дабы обезопасить себя и свою будущую покупку, так сказать, переходят все-таки на обслуживание более крупными сетями интернет-магазинов, которые у нас существуют в стране. Но в то же время, я думаю, что в ближайшее время мы все-таки сделаем небольшую брошюру, которую мы, собственно, подготовили довольно-таки давно. Брошюра будет содержать 10 ключевых пунктов, которые помогут как интернет-покупателя, так и предпринимателям, которые, собственно, развивают свои небольшие интернет-сайты, интернет-магазины, и с помощью, я думаю, этих ключевых пунктов также и предприниматели смогут сделать свой сайт более доступным и более безопасным для, так сказать, глаза интернет-пользователя, интернет-покупателя. Опять же вернемся к тому, что наши люди боятся. Именно этим объясняется переплачивание за тот или иной товар в крупном интернет-магазине. Наши люди боятся экономить. Да, но в то же время мы все-таки будем надеяться на то, что здравое развитие экономики и здравое развитие конкуренции будет способствовать развитию в том числе всех интернет-магазинов и в целом направлении интернет-торговли в Украине. Будем надеяться. Спасибо вам за интересную беседу, за актуальный материал. С вами была правовед Александр Лазебник. Спасибо, Михаил, за ваш диалог, за ваше мнение. Надеюсь, что вы меня пригласите еще. Обязательно, с удовольствием. Я думаю, слушатели также со мной согласятся. Что ж, благодарим за внимание, а также благодарим наших постоянных партнеров, хостных партнеров «Хост магазин Топ Диджей и, конечно же, канал гражданского подкастинга. Благодарим вас. Еще раз спасибо за внимание. Услышимся. Всего доброго. Пробачення інтернет, цікаві думки, актуальні прогнози, важливі дискусії. Все про особливості інтернет-права.